А ты возьми и попроси прощения. Скажи ей вслух всего лишь эти пару слов. Ты гордый? Да к черту убеждения. Не восстановишь ведь сожженных ты мостов. Неважно, кто кого обидел. Навстречу сделай первым шаг. Зарой топор войны. Капитулируй. Она тебе совсем не враг. Обняв, скажи, что очень любишь. Признай, сегодня был неправ. Шепни на ухо, что вину искупишь. От мук обоих ты избавь. Останешься ты для нее героем, хоть проиграл последний бой. Поверь, мы им еще устроим, но... А пока пусть в отношениях царит покой.